أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Каждый год 20 февраля в связи с пророчеством об обетованном реформаторе мы проводим мероприятие и вспоминаем об этом пророчестве. В этом пророчестве Хазрат обетованный Мессия, мир ему, получив весть от Аллаха, сделал предсказание о рождении у него сына. Противники говорили, что ислам не может явить какого-либо знамения, и в ответ на это Хазрат обетованный Мессия, мир ему, сказал: «Получив откровение от Бога, я объявляю, что великое знамение истинности ислама будет явлено посредством меня, и это знамение заключается в рождении у меня сына, который проживет долгую жизнь и будет служить исламу, и он будет обладать многими необычными качествами». Хузур поясняет, этих качеств было 52-53. Одним словом, это было необычное пророчество, и он также предсказал срок его рождения, и согласно этому предсказанию он родился и прожил долгую жизнь, и получил необыкновенную возможность служить исламу. И ежегодно на мероприятиях общины проливается свет на различные аспекты этого пророчества. И согласно традиции, в этом году тоже будут проведены мероприятия, посвященные этому, иншаллах. А также будут показаны программы, посвященные этому, на спутниковом канале МТА. И подробности об этом вы узнаете во время проведения этих мероприятий и из программ МТА. А сейчас я хочу рассказать словами самого обетованного реформатора о том, каким было его здоровье, и об отношении к нему Бога я приведу некоторые его цитаты. В пророчестве было предсказано, что этот ребенок проживет долгую жизнь, и о здоровье этого ребенка, который должен прожить долгую жизнь, вы узнаете из ниже приведенной цитаты. Хазрат обетованный реформатор сказал: «В детстве мое здоровье было очень плохим. Я страдал судорожным кашлем, и затем мое здоровье ухудшалось настолько, что до 11-12 лет я находился между жизнью и смертью. И все думали, что долго я не проживу. Потом заболели мои глаза, и они болели настолько сильно, что один мой глаз ослеп, и сейчас я очень плохо вижу этим глазом. Затем я вырос, и в течение 6-7 месяцев у меня была высокая температура, и мне поставили диагноз туберкулез.
Из-за этих болезней я не мог ходить в школу и получать регулярное образование. Учитель Факирулла Сахиб из Лахора, дом которого находится в Муслим Таун, Хузур поясняет, эту лекцию обетованный реформатор прочитал в Лахоре. Далее он сказал, он преподавал нам в школе математику, и однажды он пожаловался на меня Хазрату обетованному Мессии мир ему и сказал, что я часто отсутствую в школе и пропускаю уроки. Я испугался, что Хазрат обетованный Мессия мир ему будет недоволен мной. Однако Хазрат обетованный Мессия мир ему, обращаясь к этому учителю, сказал, у него плохое здоровье, и я доволен тем, что он хотя бы иногда посещает школу и получает какие-то новые знания. Не заставляйте его посещать школу. Я помню также, что Хазрат обетованный Мессия мир ему сказал, что мы будем делать для того, чтобы научить его математике? Неужели нам придется открыть для него магазин? Таким было его здоровье и его обучение в детстве. И кто мог гарантировать, что он обретет долгую жизнь, и более того, согласно пророчеству, он будет наполнен духовными и мирскими знаниями? И кто мог сказать в такой ситуации, что он обретет эти знания? Затем он рассказал, Хазрат обетованный Мессия мир ему сказал, для него будет достаточно изучать священный Коран и хадисы. Одним словом, мое здоровье было настолько слабым, что я был не в состоянии получить мирские знания. К тому же, мое зрение ухудшилось, и я не смог сдать экзамены в средней и в старшей школе. Тем не менее, Всевышний Аллах пророчествовал обо мне, что я буду наполнен мирскими и духовными знаниями. И несмотря на то, что я не получил мирских знаний, Всевышний Аллах посредством моего пера создал такие научные книги, прочитав которые, мирские люди вынуждены признать, что никто не может написать более ясные книги об исламском учении. Недавно я написал одну часть толкования священного Корана под названием «Тафсир-и-Кабир». Прочитав его, даже самые большие противники признали, что такого толкования никто раньше не писал. Кроме этого, я часто посещаю Лахор, и вы знаете, что на встречу со мной приходят жители Лахора, среди которых есть профессора и студенты колледжей, врачи, адвокаты и юристы. Однако до сегодняшнего дня ни разу не было такого, чтобы известные ученые выдвигали обвинения против Корана, и я не заставлял их умолкнуть посредством учения священного Корана и ислама, и они признавали, что против учения ислама действительно не может быть выдвинуто истинного обвинения. Это является милостью Всевышнего Аллаха, которая сопровождает меня, в то время как я не получил никаких мирских знаний. Я никогда не отказываюсь от того, что Всевышний Аллах сам научил и одарил меня различными видами мирских и духовных знаний. О том, как Всевышний Аллах наполнил его мирскими и духовными знаниями, он рассказал. Когда я был еще ребенком, во сне я услышал звон колокольчика.
Этот звон постепенно увеличивался до тех пор, пока не принял форму рамы, висящей в воздухе, подобно раме картины. Затем я увидел, что в этой раме появляется картина некого красивого существа. Затем эта картина зашевелилась, и спустя некоторое время внезапно из этой картины выпрыгнуло некое существо, которое встало передо мной и, обращаясь ко мне, сказала: «Я ангел Аллаха и пришел учить тебя толкованию священного Корана». Я сказал ему: «Хорошо, учи меня». Таким образом, он начал учить меня суре Аль-Фатиха. Он учил и учил меня. Когда он дошел до аята «Тебе одному мы поклоняемся и к Тебе одному взываем о помощи», он сказал: «До тебя все толкователи толковали суру Аль-Фатиха только до аята «Властителю судного дня». Но я научу тебя толкованию всей суры до конца». Таким образом, он научил меня толкованию всей суры Аль-Фатиха. Истинное значение этого сна заключается в том, что Всевышний Аллах вложил в меня способность понимания священного Корана, и эта заложенная в меня способность такова, что на любом собрании я могу рассказывать обо всех знаниях и учениях ислама только на основе суры Аль-Фатиха. Хазрат обетованный реформатор сказал это, выступая публично, и он бросил этот вызов, но никто никогда не ответил на его вызов. В другом месте он рассказал: «Я был еще юношей, когда футбольная команда нашей школы ездила играть против команды колледжа города Халиса, и наша команда выиграла этот матч. И после этого один из вельмож Амритсара, несмотря на противодействие нам, пригласил нашу команду к себе на чай, поскольку благодаря нашей победе мусульмане обрели уважение. Когда мы прибыли туда, меня попросили выступить. Я не был готов к этому выступлению, но когда я встал, я вспомнил свой сон, в котором ангел учил меня этому толкованию. И я взмолился словами: «О Аллах, Твой ангел во сне научил меня толкованию суры Аль-Фатиха, и сегодня я хочу проверить, был ли этот сон от Тебя, или это было обманом моей души. Если этот сон был от Тебя, то научи меня такому толкованию суры Аль-Фатиха, которого не давал ни один толкователь в мире». И после этой мольбы Всевышний Аллах внезапно вложил в мое сердце одно важное толкование, и я сказал: «Посмотрите, Всевышний Аллах в Священном Коране научил нас мольбе «Гариль махзубе алейхим валазолин» путем тех, которых осенил Ты благодатью, не те, которые вызвали гнев, и не заблудших. О мусульмане! Вы в каждом ракате возносите эту мольбу, чтобы вы не стали из числа вызывающих гнев Аллаха и заблудших. Посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, сам дал толкование этого. Вызвавшие гнев – это иудеи, а заблудшие – это христиане. Одним словом, слова «не тех, которые вызвали гнев» означает: «О Аллах, не делай нас иудеями», а слова «и не заблудших» означают «не делай нас христианами». Кроме этого, это означает, что посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, предсказал, что в эту умму придет Мессия, мир ему, и те, которые не уверуют в него, обязательно станут подобными иудеям.
Кроме этого, посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал, что наступит время, когда смута христианства воцарится по всему миру, и люди ради своего пропитания, ради получения работы и ради обретения чести в обществе, либо из-за непонимания своей религии станут обманутыми ими и примут христианство. Очень удивительно, что сура Аль-Фатиха была ниспослана в Мекке, и в то время ни христиане, ни иудеи не были ярыми противниками ислама. В то время в Мекке явными врагами ислама были идолопоклонники. Но Всевышний Аллах не научил нас мольбе: «О Аллах, не делай нас идолопоклонниками». Напротив, Он научил нас мольбе: «О Аллах, не делай нас иудеями и христианами». Отсюда стало ясно, что Всевышний Аллах в этой суре пророчествовал о том, что идолопоклонство навсегда исчезнет из Мекки, и от него не останется и следа, и поэтому не было необходимости учить мусульман этой мольбе. А иудаизм и христианство будут существовать, и поэтому вам необходимо всегда остерегаться их смут. Когда я закончил свой доклад, ко мне подошли крупные вельможи и сказали, что я хорошо изучил Коран, и они впервые в жизни услышали такое толкование. На самом деле, изучите все толкования, и вы увидите, что ни один толкователь Корана не давал такого толкования. И в то время, когда Всевышний Аллах открыл мне это важное толкование, мне было только 20 лет. Посредством своего ангела Всевышний Аллах одарил меня знанием священного Корана. Он вложил в меня такую способность, которая подобна ключу и сокровищнице. И Он поистине даровал мне ключ к знаниям священного Корана. В мире нет ни одного ученого, который пришел бы ко мне, и я не явил ему превосходство священного Корана. Это город Лахор, в нем есть университет, много колледжей. Здесь живут ученые из разных областей знания. И я обращаюсь ко всем. Я говорю: пусть любой ученый из любой области знания придет ко мне и посредством своих знаний попытается выдвинуть какое-либо обвинение против священного Корана. По милости Всевышнего Аллаха я отвечу ему, и весь мир признает, что его обвинение опровергнуто. Я притязаю на то, что я отвечу ему, основываясь на Божьих словах и посредством аятов священного Корана, и опровергну его обвинения. Как мы услышали из этой цитаты, в то время ему было 20 лет, и он уже обладал совершенной убежденностью в существовании Всевышнего Аллаха. В каком возрасте он обрел эту совершенную убежденность в существовании Всевышнего Аллаха? Хазрат Обетованный Реформатор сам рассказал об этом, и мы узнаем из его рассказа, что Всевышний Аллах с самого детства сделал его доказательством исполнения пророчества об Обетованном Реформаторе. Он рассказал: в 1900 году мое сердце обратилось к повелениям ислама, в то время мне было 11 лет. Некий человек подарил Хазрату Обетованному Мессии, мир ему, плащ с узорами, и я взял у него этот плащ, потому что мне понравился его цвет и узоры на нем. Но я не носил его, поскольку он был длинным, и его подол путался у меня под ногами. Когда мне было 11 лет, наступил 1900 год, и в моем сердце возникли мысли: почему я верю в Бога и каковы доказательства Его существования? И ночью я долго размышлял об этом, и в конце концов в 10-11 часов ночи мое сердце решило, что да, Бог существует, и этот момент даровал мне большую радость. Эта радость была подобна радости ребенка, который нашел свою мать, и он радуется тому, что нашел ту, которая родила его. И в это время моя вера, основанная на том, что я слышал, превратилась в мое собственное осознание существования Бога. И в это время я был облачен в этот плащ и был очень счастлив, что обрел Бога. Я возносил мольбу и возносил ее долго. «О Аллах, никогда не создавай во мне сомнений относительно Твоего существования». Тогда мне было 11 лет, а сейчас мне 35, и сегодня я очень ценю эту мольбу, и сегодня я тоже возношу эту мольбу. «О Аллах, никогда не создавай во мне сомнения относительно Твоего существования». Да, тогда я был ребенком, а сейчас я уже стал взрослым,
и более знающим, и в дополнение к этому я возношу мольбу: «О Аллах, одари меня совершенной убежденностью в Твоем существовании». Я рассказал о том, что я взял у Хазрата Обетованного Мессии мир ему плащ и поделился с вами своими мыслями, и когда в моем сердце появились эти мысли, о которых я рассказал выше, в один из них, после восхода солнца, я совершил малое омовение и надел этот плащ Хазрата Обетованного Мессии мир ему, не из-за того, что он был красивым, а потому что он благословенный. И в моем сердце впервые появилась мысль о том, что посланники Аллаха являются святыми. И затем, плотно закрыв дверь с сильными рыданиями, я совершал дополнительные молитвы и возносил мольбы. Еще в одном месте Хазрат Обетованный Реформатор рассказал о том, как он убедился в существовании Всевышнего Аллаха в возрасте 11 лет. Он рассказал: «Мне было 11 лет, когда Всевышний Аллах по своей милости даровал мне возможность превратить свою веру, основанную на том, что я слышал, в осознанную веру. После молитвы Магриб я находился в своем доме, и внезапно меня охватили мысли: являюсь ли я мусульманином Ахмади только из-за того, что мой отец – основатель Ахмадията? Или я мусульманин Ахмади из-за того, что Ахмадият является истиной, и он создан Всевышним Аллахом? После появления этих мыслей я решил, что я буду размышлять об этом, и если я узнаю, что Ахмадият – это не истина, то, не заходя в свою комнату, прямо с этой веранды я уйду из своего дома». Хузур поясняет: вот такими были мысли 11-летнего ребенка. Далее он рассказал: «И после этого моего решения я стал размышлять об этом, и действительно возникло много вопросов, над которыми я размышлял, и я находил довод, который сам же опровергал, потом находил второй довод и снова опровергал его, потом третий и снова опровергал его, и моя внутренняя дискуссия дошла до того, что возник вопрос: является ли Мухаммад истинным посланником Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и не считаю ли я его истинным только потому, что мои родители считают его истинным? Или я считаю его истинным благодаря тому, что у меня есть доказательства его истинности?» Когда возник этот вопрос, мое сердце воскликнуло: на этот вопрос я тоже найду ответ. И затем, естественно, возник вопрос о существовании Бога. И я сказал себе: на этот вопрос тоже надо найти ответ. Верую ли я только на основании того, что я услышал, или я действительно осознал, что Бог существует? И я начал размышлять над вопросом о существовании Бога, и мое сердце сказало: если Бог существует, то Мухаммад – истинный посланник, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. А если Мухаммад – истинный посланник, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, то обетованный Мессия мир ему тоже истинный. А если обетованный Мессия мир ему истинный, то и Ахмадият истинный. Но если не существует никакого Бога, то никто из них не является истинным. Я решил найти ответ на этот вопрос, и мое сердце тоже приняло решение: если Бог не существует, то я не останусь в своем доме и покину его. Приняв это решение, я начал размышлять об этом и долго размышлял. Я был маленьким ребенком, и поэтому я не смог найти разумного ответа на это. Тем не менее, я продолжал размышлять над этим, пока мой разум не устал. И тогда я обратил свой взор к небу. Небо было чистым, на нем сияли звезды, и эта картина освежила мой уставший разум, и, любуясь этой картиной, я задумался о звездах. Спустя некоторое время, когда мой разум освежился, обращаясь к своему сердцу, я сказал: «Как прекрасны эти звезды! Что за этими звездами?» И мой разум ответил: «После них другие звезды». Затем я спросил: «А что за ними?» И мой разум снова ответил: «За ними другие звезды». Потом я сказал: «А что за ними?» И мое сердце и разум дали тот же ответ: «За ними другие звезды». И тогда мое сердце сказало: как это возможно, чтобы за одними звездами были другие звезды, а за ними третьи звезды, а за ними четвертые и так далее? Разве эта вереница никогда не закончится? А если закончится, то что за ними? Это такой вопрос, который вызывает удивление у многих людей. Они спрашивают, что означают слова «Всевышний Аллах безграничен и вечен». Должно быть какой-то предел.
И этот же вопрос возник в моем сердце относительно звезд, и я задал вопрос, они где-то заканчиваются или нет? А если заканчиваются, то что за ними? А если не заканчиваются, то что это за вереница, которая не имеет конца? Когда в моем разуме возник этот вопрос, я сказал себе, что задать этот вопрос о том, безграничен ли Бог или нет, бессмысленно. Не говоря уже о Боге, что я могу сказать о звездах, которые я вижу своими глазами? Если я назову их ограниченными, то ограниченным называется то, зачем следует что-то другое. И вопрос в том, что если они ограничены, то что после них? А если мы скажем, что они не ограничены, и человек убежден в том, что они не ограничены, то почему он не может быть убежден в том, что Аллах безграничен? И тогда мое сердце воскликнуло: да, Бог действительно существует. Потому что относительно закона природы Он оставил то же самое возражение, которое выдвигает против Него самого, и этим Он сообщил: «Вы возражаете против Меня, невидимого вам, а что вы скажете о тех вещах, которые вы видите, и вы выдвигаете против них то же самое возражение, которое вы выдвигаете против Меня?» И у вас не будет никакого ответа на то, почему вы открыто говорите, что вы не понимаете, почему Он безграничен. Таким образом, Аллах даровал ему знания о своем существовании. И после этого довода, который подтвердил существование Всевышнего Аллаха, для меня открылась истинность посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и Хазрата обетованного Мессии, мир ему. Одним словом, это тоже является доказательством того, что Всевышний Аллах сам наполнил его знаниями, и Он создал в сердце ребенка такие вопросы и сам наставил его. Как относился к Хазрату обетованному реформатору Хазрат первый халиф обетованного Мессии? Мы также узнаем о том, что Хазрат первый халиф обетованного Мессии считал, что этот ребенок и будет обетованным реформатором. Хазрат обетованный реформатор рассказал об одном-двух событиях относительно этого. Он рассказал: «Уже прошло много времени с тех пор, когда я вместе со своими друзьями издавал журнал Ташхизуль Азхан. Я написал вступительную статью в этот журнал, в которой рассказал о целях издания этого журнала. И когда этот журнал вышел, Хазрат первый халиф обетованного Мессии перед Хазратом обетованным Мессией очень похвалил меня и сказал: «Эта статья достойна прочтения», и он попросил Хазрата обетованного Мессию, мир ему, прочитать ее. Хазрат обетованный Мессия, мир ему, попросил его принести этот журнал в мечеть Мубарак, и, вероятно, Маульви Мухаммад Али Сахиб вслух прочитал эту статью, и Хазрат обетованный Мессия, мир ему, похвалил ее. И затем, когда я встретился с Хазратом первым халифом обетованного Мессии, Хазрат обетованный Мессия, мир ему, обращаясь ко мне, сказал: «О, Мия, твоя статья очень хорошая, однако мое сердце недовольно», и добавил: «В нашей стране есть одна известная пословица: верблюдица стоит 40 рупий, а верблюжонок 42 рупии, а вы не поступили согласно этому». Я не знал языка пенджаби и не понял смысла этой пословицы. И, увидев на моем лице удивление, Хазрат первый халиф сказал: «Вы, наверное, не поняли смысла этой пословицы», и затем разъяснил ее. Некий человек продавал верблюдицу, и вместе с ней был верблюжонок женского пола, которого в нашей стране называют тода. Некий покупатель спросил: «Сколько они стоят?» Продавец ответил: «Верблюдица 40 рупий, а верблюжонок 42 рупия». Покупатель с удивлением спросил: «Почему?» Продавец ответил: «Потому что она одновременно и верблюжонок, и верблюдица». Кроме того, в вашем распоряжении была книга Хазрата обетованного Мессии, мир ему, Брахане Ахмадия, но перед тем, как он написал эту книгу, не было подобной ей исламской литературы. Однако в вашем распоряжении была эта книга, и была надежда на то, что, пользуясь ею, вы напишете что-то лучше ее. Далее обетованный реформатор сказал: «Никто не может принести знаний больше, чем посланники Аллаха». Хазрат первый халиф обетованного Мессии имел в виду не то, чтобы я написал что-то лучше ее, а только то, что я мог бы постараться извлечь из нее и раскрыть скрытые в ней сокровища. И он также имел в виду, что будущие поколения укрепят и поднимут выше установленный фундамент.
Хазрат, первый халиф обетованного Мессии, хорошо знал о состоянии его здоровья, и несмотря на это, он очень хорошо относился к нему и думал о нем, и был убежден в том, что этот ребенок поистине обладает способностями написать лучше. В другом месте Хазрат обетованный реформатор сказал: «Это является тем фактом, который, если его запомнят будущие поколения, они смогут обрести благословение для себя и для своего народа. Тем не менее, опережать своих родителей надо только в добродетелях, а не так, чтобы ребенок вора опередил в этом деле своего родителя». Это означает, что дети молящегося человека должны совершать больше молитв, чем их молящийся отец. О состоянии его здоровья в детстве я уже рассказывал выше, и я расскажу еще об одном событии относительно этого. И это событие является свидетельством любви и доброты, которые Хазрат обетованный Мессия мир ему и Хазрат первый халиф обетованного Мессии испытывали к нему, и их убежденности в том, что этот ребенок станет обетованным реформатором. Хазрат обетованный реформатор рассказал: «Что касается моего обучения, то самое большое благодеяние мне оказал Хазрат первый халиф обетованного Мессии, да будет доволен им Аллах, поскольку он был также врачом, и он знал, что мое здоровье не позволяет мне долгое время концентрироваться на книгах, поэтому он применил специальный метод обучения, сказав: «Мия Сахиб, я буду читать, а вы слушайте». Причина этого заключалась в том, что мои глаза были поражены трахомой, и это продолжалось на протяжении 3-4 лет, и они болели настолько сильно, что врачи опасались, что я могу совсем потерять зрение. В это время Хазрат обетованный Мессия мир ему начал особенно сильно молиться за мое здоровье и начал держать пост, и я не помню, сколько он держал пост, 3 дня или 7 дней. Когда во время разговения в последний ифтар он положил что-то из пищи себе в рот, мои глаза открылись, и я крикнул: «Я начал видеть!» Но в результате этой сильной болезни и ее постоянных приступов случилось так, что я потерял зрение на 1 глаз. И таким образом мой левый глаз ослеп. Я мог видеть дорогу, но не мог читать книги. Если кто-то, кого я не знал, сидел на расстоянии 1,5 метра, то я не мог понять, кто сидит передо мной. Но если на этом же расстоянии сидел тот, кого я знаю, я не мог различить его лица. Видел только мой правый глаз, но он тоже иногда так сильно болел вследствие трахомы, что я не мог спать по ночам. Таким было состояние его здоровья, и посмотрите, сколько он оставил научных трудов, несмотря на это, и какую поддержку ему оказал Всевышний Аллах. Далее он рассказал: «Хазрат обетованный Мессия мир ему сказал моим преподавателям: учите его столько, сколько он хочет. Сколько он хочет, пусть столько и учится. Если ему не хочется, не надо заставлять его, потому что его здоровье не позволяет ему вынести бремя учебы. Изучай только перевод Корана и сборник хадисов Бухари и Маульви Сахиба, то есть первого халифа обетованного Мессии». И он также сказал: «И получи немного знаний по медицине, потому что это является нашим семейным делом». Одним словом, таким было мое учение. На самом деле я был вынужден к этому, потому что кроме страданий от болезни глаз, с самого детства у меня были проблемы с печенью. Иногда в течение 6 месяцев мне давали отвар из чечевицы и отвар листьев горчицы. И кроме этого у меня была увеличена поджелудочная железа, и из-за этого у меня была повышена температура, и она не снижалась иногда на протяжении 6 месяцев. Мне делали массаж поджелудочной железы с использованием красного йодита ртути, и кроме этого у меня были воспалены миндалины, и мне также массировали шею. Одним словом, из-за трахомы глаз, болезни почек, воспаления миндалин, болезни поджелудочной железы я страдал от высокой температуры на протяжении 6 месяцев. И на основании этого решения, принятого старшими членами моей семьи, о том, что я могу учиться столько, сколько захочу, каждый может понять, каким было мое обучение. Однажды мой дедушка, Хазрат Мир Насир Наваб Сахиб, хотел проэкзаменовать меня на знание языка урду. Даже сейчас у меня очень плохой почерк, но в то время он был еще хуже. Он очень старался прочитать то, что я написал, но он ничего не понял. У него был очень вспыльчивый характер.
И мы, дети, боялись его из-за его характера, а когда он пришел к Хазрату обетованному Мессии мир ему с этой жалобой, мой страх еще больше увеличился, и я думал о том, что сейчас будет. Он обратился к обетованному Мессии мир ему со словами: «Вы вообще не обращаете внимания на обучение Махмуда. Я проэкзаменовал его на знание урду, посмотрите, что он написал. Его почерк настолько плохой, что никто не может это прочитать». Находясь в состоянии сильного гнева, он обратился к обетованному Мессии мир ему и сказал: «Вы совсем не обращаете внимания на его образование, и жизнь этого мальчика проходит напрасно». Когда обетованный Мессия мир ему увидел Мир Сахиба в состоянии сильного гнева, он сказал: «Позовите Маульви Сахиба». Когда у него возникло какое-то затруднение, он всегда звал Хазрата первого халифа обетованного Мессии, и кроме этого, Хазрат первый халиф обетованного Мессии сильно любил меня. Он пришел и, как всегда, склонив свою голову перед Хазратом обетованным Мессией мир ему, он стал перед ним. Хазрат обетованный Мессия мир ему сказал: «Маульви Сахиб, я позвал вас, потому что Мир Сахиб говорит, что почерк Махмуда настолько плох, что невозможно прочитать то, что он пишет. Я хочу, чтобы вы проэкзаменовали его». Он взял ручку и написал текст из 2-3 строчек и сказал мне переписать это. Он дал мне это простое задание, и я очень аккуратно и внимательно переписал то, что он написал. Во-первых, текст был совсем небольшим, и во-вторых, я должен был только переписать. И когда текст лежит перед вами, простое переписывание не составляет труда. И более того, я переписал текст очень спокойно и не торопясь. Я очень аккуратно переписал все буквы, алиф, ба и так далее. Когда Хазрат обетованный Мессия мир ему это увидел, он сказал: «Я начал очень сильно волноваться, когда услышал слова Мир Сахиба, но теперь я вижу, что его почерк очень похож на мой почерк». Хазрат первый халиф обетованного Мессии, да будет доволен им Аллах, который выступил в мою защиту, словно он является моим должником, сказал в мою поддержку: «Хузур, уважаемый Мир Сахиб напрасно проявил такую агрессию. Его почерк нормальный». Таким было мое состояние, и теперь подумайте, мог ли я получить какие-то мирские знания. Еще в одном месте, вспоминая о своем получении знаний, он рассказал: «Хазрат первый халиф, обращаясь ко мне, всегда говорил: Махмуд, твое здоровье не позволяет тебе получать знания, читая книги, поэтому приходи ко мне, и я буду читать тебе, а ты слушай». И, уделяя мне особое внимание, сначала он читал мне и учил меня священному Корану, и потом Бухари. Способ его обучения состоял в том, что сначала он читал Коран и потом переводил его, объясняя некоторые необходимые места. И этот процесс прошел очень быстро. В течение 3 месяцев он обучил меня всему священному Корану. Затем наступил перерыв, и после смерти Хазрата обетованного Мессии мир ему, Хазрат первый халиф сказал: «О Махмуд, изучай у меня Бухари». В действительности я сообщил ему о желании Хазрата обетованного Мессии мир ему, чтобы я учился священному Корану и хадисам Бухари у Маульви Сахиба, поэтому еще при жизни Хазрата обетованного Мессии мир ему я начал учиться у него Корану и хадисам Бухари. Но в этом процессе обучения были перерывы. Также, согласно наставлениям Хазрата обетованного Мессии мир ему, я стал брать у Хазрата первого халифа обетованного Мессии уроки по медицине. Одним словом, Хазрат Маульви Сахиб учил меня медицине, и также он учил меня толкованию священного Корана. Он обучал меня толкованию священного Корана в течение 2 месяцев. Он сажал меня рядом с собой и читал 1 джуз, 1/30 часть Корана, или половину джуза, и давал толкование некоторых аятов. И также в течение 3 месяцев он обучал меня хадисам Бухари. Однажды он вел уроки по священному Корану в месяц Рамадан, и я присутствовал на этих уроках. И я также изучал у него некоторые арабские книги. Вот таким было мое образование. Первая его речь и довольство этим Хазрата первого халифа обетованного Мессии. Он сам рассказал об этом. Один мой учитель присутствовал на моих уроках священного Корана, однако в то время, когда давал уроки второй мой учитель, первый учитель не присутствовал на его уроках и сказал: «Что нового можно услышать на его уроках? Он только повторяет то, что мы уже знаем». Однако на моих уроках, несмотря на то, что я был его учеником, он присутствовал и он относился ко мне с добротой.
И он сказал, что он присутствует на моих уроках, потому что он знает на них новые толкования Священного Корана. Милость Всевышнего Аллаха заключается в том, что иногда Всевышний Аллах раскрывает такие знания малолетним, о которых другие не могут даже подумать. Хузур поясняет, истина заключается в том, что Всевышний Аллах хотел сделать так, чтобы в его лице исполнилось пророчество об обетованном реформаторе, и поэтому он учил его сам. Далее он рассказал, в 1907 году я впервые выступил публично, это было время джальсы, и на ней присутствовал первый халиф обетованного Мессии. Я прочитал второй раздел суры Лукман и затем дал ее толкование. Поскольку я никогда до этого не читал лекции публично, и в то время мне было только 18 лет, кроме этого, там присутствовал Хазрат первый халиф обетованного Мессии и также несколько членов Садр Анджумана Ахмадия и других членов общины, поэтому у меня потемнело в глазах, и я не видел никого сидящего передо мной. Мое выступление продолжалось от 30 до 45 минут, и когда я закончил свой доклад, я сел. И я помню, что Хазрат первый халиф обетованного Мессии встал и сказал: «Мия, я поздравляю тебя, твой доклад был очень высокого уровня. И я говорю это не для того, чтобы порадовать тебя. Я уверяю тебя, что твое выступление действительно было хорошим». Одним словом, Всевышний Аллах наполнил его большими знаниями, и об этом свидетельствует его 52-летнее пребывание на троне Ахмадийского халифата. И это относилось не только к религиозным вопросам, но и к мирским. Когда кто-то просил его написать о чем-то или выступить с речью, из его уст и пера текли реки знания и глубокого понимания сути вещей. Во многих случаях многие люди восхваляли его, и этот факт о том, что люди открыто восхваляли его, зафиксирован в истории, и газеты тоже написали об этом в своих новостях. Отсюда стало ясно, что пророчество Хазрата обетованного Мессии мир ему во всем величии исполнилось в его лице. Его публикации и выступления являются драгоценной сокровищницей, и они насчитывают около 100 тысяч страниц. Они переводятся на английский и другие языки мира, и нашей обязанностью является обрести пользу от этого. Хазрат обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах, называя себя исполнением этого пророчества, сказал: «Одним словом, по милости и милосердию Аллаха, пророчество, исполнение которого мы долго ожидали, свершилось, и Всевышний Аллах посредством откровения сообщил мне о том, что я и являюсь исполнением этого пророчества». Таким образом, Всевышний Аллах явил противникам ислама совершенный довод. Всевышний Аллах явил, что ислам является истинной религией Бога, и что Мухаммад, мир ему и благословение Аллаха, является истинным посланником Бога, и что Хазрат обетованный Мессия, мир ему, является истинным пророком Бога. Лжецами являются те, кто считает ислам ложным. Также лжецами являются те, кто считает лжецом посланника Аллаха Мухаммада, мир ему и благословение Аллаха. Посредством этого великого пророчества Всевышний Аллах явил людям живое доказательство истинности ислама и посланника Аллаха Мухаммада, мир ему и благословение Аллаха. Разве в силах человека, который 58 лет назад, в 1886 году, предсказал, что в течение 9 лет у него родится сын, который будет быстро расти и обретет известность во всех уголках мира, который распространит ислам и имя посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, по всему миру, который будет наполнен духовными знаниями, будет проявлением величия Бога и будет живым знамением могущества и милости Бога. Сделать это! Ни один человек в мире не может сделать такого предсказания. Об этом предсказал сам Всевышний Аллах. И он сам исполнил это посредством того человека, которому даже доктора не обещали долгой жизни. То есть Хазрат обетованный реформатор говорит здесь о том, что у него было слабое здоровье, и доктора думали, что он не проживет долго. Хазрат обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах, продолжает: «В детстве я не был здоровым. Однажды доктор Мирза Якуб Бек Сахиб, обратившись к Хазрату обетованному Мессии мир ему, сказал: он страдает туберкулезом,
поэтому отправьте его в горную местность». Таким образом, Хазрат обетованный Мессия мир ему отправил меня в Шимлю. Там я сильно заскучал и спустя некоторое время вернулся обратно. Одним словом, Всевышний Аллах оставил живым человека, который не был здоров ни одного дня. Всевышний Аллах оставил его в живых, чтобы посредством него исполнить свое пророчество, чтобы он доказал людям истинность ислама и Ахмадията. Я также не обладал никакими мирскими знаниями, однако Всевышний Аллах для того, чтобы научить меня знаниям, ниспослал своих ангелов, и они научили меня таким знаниям священного Корана, о которых не мог подумать ни один человек. Знания, которыми Всевышний Аллах одарил меня, и источник духовности, который имелся у меня в груди, не являются выдумкой. Напротив, эти знания истинные и точные. Я бросаю вызов всему миру, если на этой земле найдется человек, притязающий на то, что Бог научил его знаниям священного Корана, то я в любой момент готов состязаться с ним в этом. Однако я знаю, что сегодня на земле нет ни одного человека, который бы обрел знания непосредственно от Всевышнего Аллаха. Всевышний Аллах даровал мне знания священного Корана и сделал меня учителем священного Корана. Всевышний Аллах назначил меня ради того, чтобы я донес священный Коран и имя посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, до всех уголков мира, чтобы я нанес поражение всем ложным религиям, выступающим против ислама. Хузур поясняет, и он всю свою жизнь делал это, были выполнены переводы священного Корана на многие языки мира, и это дело продолжается и сейчас. При его жизни священный Коран был переведен на 17-18 языков. При его жизни послание ислама дошло до всех уголков мира. Даже если все мирские силы и общины, христианские правители Европы и Америки, все мирские крупные и богатые державы соберутся вместе, они не смогут воспрепятствовать мне в достижении этой цели. Поклявшись Богом, я говорю, что они потерпят поражение в борьбе со мной. Всевышний Аллах уничтожит все их планы и козни посредством моих молитв и действий. Всевышний Аллах посредством меня, моих учеников и моих последователей, во имя посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, докажет истинность этого пророчества и установит честь ислама. И он не прекратит этого делать, пока ислам со всем своим величием не распространится по всему миру, и пока мир не признает посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, живым пророком. Одним словом, это пророчество исполнилось в его лице, и он прожил свою жизнь, однако слова этого пророчества будут исполняться до тех пор, пока Всевышний Аллах не доведет миссию Хазрата обетованного Мессии мир ему до конца, и пока знамя ислама не будет развиваться по всему миру. Вы должны запомнить, что проведение мероприятий и воспоминания об этом пророчестве будет полезным только тогда, когда мы поставим перед собой цель, что мы восстановим в мире честь и величие посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и, проявив истинность ислама, соберем мир под знаменем посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Сегодня, кроме последователей Хазрата обетованного Мессии мир ему, нет никого, посредством кого знамя ислама снова будет поднято над миром. Пусть Всевышний Аллах дарует нам возможность сделать это. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا
من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر